Всем доброго дня. У нас сегодня 25 августа. Приехал вот первый этап, бахнул быстренько. Так вот, тут трасса у меня получилась 3,7. Тут будет у нас Иконга. Такой дешевый кондиционер. Ну, конечно, сколько он? 15 тысяч стоит. Даже тут было всякой такой темы. Лента была даже. Что, блин, у дорогих моделей нету. Ну и вот он, внешний блок подключил. Все, в принципе, трассу аккуратненько как мог сделать. Тут тоже запенил все. Я поеду на второй этап.